Всем привет, дорогие друзья, это Ветви, с вами Кэп, и сегодня мы в гостях у Дмитрия Раскопова, создателя уже на данный момент легендарного заведения «Амбар». Привет. Давай ты расскажешь небольшую биографическую справку о себе для начала. Ох, жизнь меня, конечно, помотала. Хорошее начало. Родился я в северном Казахстане, в маленьком городке Павлодар. Оттуда мы переехали в Россию в 98 году, буквально за месяц перед дефолтом. Вовремя. Как всегда. Мы переехали сначала в Самару. Я из семьи музыкантов, мои родители профессиональные музыканты. Я прожил в Самаре, я там выучился. В какой-то момент просто психанул и пошел в армию. Сразу в войска, без учебки. Я служил в потрясающей части, в Башкирии, в зенитно-ракетной бригаде. Как-то так вышло, что меня переправили в военный оркестр Екатеринбурга. Потому что у меня родители узнали, что я в армии, немножко занервничали. И когда я закончил службу, я приехал в Самару, поставил печать в военкомате, что, все, я отстрелялся. И отрубил. Да. И через неделю я оказался обратно в Екатеринбурге. Стал работать в первом в России агентстве, которое занималось лидогенерацией. И в какой-то момент я понял, что вся эта офисная жизнь немножко меня утомила, и я уехал в Якутию. Так внезапно подумал, что... Да. На самом деле я сюда приехал с целью так познакомиться с родителями своей девушки, посмотреть, что да как, откуда она, и, собственно, собирались ехать обратно. Ничего не вышло, я остался здесь, мне здесь понравилось, я получил здесь, собственно, то, чего мне никогда не хватало в моем детстве, да, я вот сейчас компенсирую. Это рыбалка, лес. В Казахстане подлетку-то где-то. Да. Вот буквально неделю назад вернулся, за карасями ездил. На Кангаласке. Смотри, я могу говорить очень долго, бесконечно, поэтому ты меня лучше там иногда Расскажи, как ты пришел к идее создать свое собственное заведение? Да вообще никак. Это все произошло безумно спонтанно. Пришел, дали фартук, сказали, все, это теперь твое. Нет, была весна, с моим другом Максом Захаровым решили прогуляться просто вот по городу. И что-то нас прибило, давай откроем что-нибудь. Потому что я люблю сам готовить. Всегда готовлю я дома. Ребят, тех, кто ко мне приходил, их подкупало то, что вот все, что я готовлю, оно было таким немного, нестандартным. И мы решили это немножко монетизировать. Зарегистрировали ООО, сняли небольшое помещение и практически без рекламы запустились. Рекламы на входе не было. Вот это вот будет неожиданно, да? Паш, иди выясни, что это, и пересеки. Как многие шутят, все зрелые мужчины в какой-то момент, разговаривая с друзьями, приходят к мысли, давайте откроем бар свой, давайте для друзей. И большую часть вот таких инициатив ничего хорошего в итоге не ожидает. Что отличает вас? Мы запустились, у нас был один вид бургера и 2 сорта пива. И все. Мы сами первое время стояли барменами, мы сами делали ремонт, мы эти столы делали сами, все делали сами. Мы потратили меньше месяца времени для того, чтобы запуститься. Когда пришли люди, а людей пришло почему-то очень много, даже больше, чем мы ожидали, тут сработало уже все-таки сарафанное радио. Нас, конечно, поддержали наши друзья очень сильно, потому что единственный способ коммуникации с нами был это Твиттер. Мы даже в Дубльгисе не регистрировались сначала. Тем не менее, мы уже утроили нашу квадратуру, за эти полгода. Сейчас у нас 70 квадратов. Места все равно не хватает. То есть при условии, что у нас нет рекламы, нет вывесок, и сюда даже попасть затруднительно после 8 вечера. Да, я часто замечаю. Просто создай место, где тебе самому комфортно. И где комфортно будет твоим друзьям. То есть сначала это был формат, как будто у меня на кухне сидим, а сейчас это превратилось в место, в гостиную. Да, уже в гостиную, перетекли в гостиную из кухни. Рецептуру всю делал сам. Просыпаюсь утром дома голодный и думаю, что бы я сейчас съел? В голове начинают происходить какие-то процессы, голова что-то придумывает. Я понимаю, что можно здесь купить это, там купить то. Беру по дороге, иду сюда, здесь собираем на кухне, пробуем,
тестируем. Если окей, запускаем, если нет, выкидываем. Ну, то есть все упирается в твой авторский взгляд, можно сказать. Ну, авторский взгляд — это слишком громко сказано. В мои такие субъективные предпочтения, да. Двойной чизбургер в чиабатте, да, у нас вафельный бургер в вафлях, которые мы сами выпекаем. Если сыр, то всегда чеддер. Если соусы, то только Хайнц. То есть, ну вот это отношение к делу, оно нам очень сильно сыграло на руку, потому что те, кто к нам приходят, они, во-первых, всегда видят, что я здесь. Даже если меня нет, мое присутствие ощущается. Суть в том, что просто делай то, что ты должен делать. Делай как для себя, и все будет работать само. Всем привет! И пока ребята общаются, я здесь для того, чтобы попробовать вафельный чизбургер. Как бы хотелось, чтобы бургер сейчас появился, как в фильмах 90-х. Магия! Здесь бургер подается на дощечке, фирменная сервировка, под дерево сделана. Так как мы собираемся кушать именно здесь, то я запуталась. Вафельный чизбургер подается в комплексе с картошкой. Я думаю, это очень сытно. В качестве обеда подойдет вот так. Итак, посмотрим состав. Входит сюда плавленый сыр, как в обычном чизбургере. Здесь котлета, помидор, салат, картошечка, поджаренная на фритюре, огурчик маринованный и кетчуп. Это странно. Обозревать еду — это странно. Обычная картошка фри. Вафля не сладкая. Можно мне салфетку? Видно, что в этом чизбургере мясо достаточно сочное, с него прям капает сок, и нужно быть очень осторожным и вытирать салфетки, чтобы не попасть себе на одежду. Ну вот, и я добралась до мяса. Сейчас попробуем это в сочетании с вафлей. Было ли такое, что вообще любой какой-то аспект амбара менялся так, что тебе это не очень нравилось, но Нет. нравилось бы гостям? Нет. И что бы ты предприняла, если бы такая ситуация возникла? Я бы крепко задумался вообще, тем ли делом я занимаюсь. Если люди приходят как ко мне домой, да, и им некомфортно, значит, проблема не в них, а в моем доме. Так ведь? Соответственно, если проблема в моем доме, то нужно подумать, что с моим домом не так, если людям некомфортно. Сейчас комфортно. Я знаю, что фидбэк от гостей для вас играет большую роль. Да. Скажи, что вот изменилось за все то время существования амбара? Как вы изменяли что-то, может быть, в рецептах или вообще в формате заведения, следуя советам гостей? Первое – свет. У нас был безумно яркий свет первые несколько месяцев, пока мы работали. Это создавало вот как раз такую квартирную атмосферу больше. Очень много было негатива от тех людей, которые вот просто приходили случайно, смотрели первый раз, выходили, да, постоянники все привыкли. Но когда уже негатив начался от постоянников, я сказал: все, окей, ребят, нет так нет, убираем. Потом по рецептуре, да знаешь, особо ничего не меняли по рецептуре. Вот мы всегда очень легко относились к неким неудачам. Ну, не получилось, ну и ладно. У нас вот был, например, опыт такой. Почему сейчас у нас нет крафтового пива? Мода на крафтовое пиво, она такая, она сомнительная. Люди покупают то, что им не нужно, за те деньги, которые они как бы не готовы платить. Пьют горькое пиво за 400 рублей и думают: черт, зачем это мне нужно было? Меня обманули. То есть в этом случае они обмануты, и я обманщик. Долго думали на эту тему, в итоге отказались от крафтового пива. У нас был эксперимент, может, помнишь. Сейчас мы остановились только на импортных сортах, на проверенных временем. Бельгия разливное у нас стоит, Хугарден, Стелла Артуа. У нас очень много британского пива, ирландского, бельгийского, шотландского. То есть японского, корейского, ну, можно вот так вот долго перечислять, да, но суть в том, что мы остановились реально на проверенных, уже на отработанных сортах. Ну, классический европейский формат. Да. Никаких открытий для себя негативных здесь, не получишь, как с крафтовым пивом. И поэтому, когда я смотрю на крафтовое пиво, вот сейчас, когда оно появляется где-то в заведениях, я думаю: окей, ребят, мы через это прошли, вы тоже через это пройдете. Как ты относишься к такой проблеме? В целом это закон жизни, что чем дольше существует заведение, тем больше оно, скатывается. Да. Как ты считаешь, в чем причина и как этого избежать? Я считаю, этого никак не надо избегать. Все имеет начало, все имеет конец.
Даст Бог, амбар просуществует еще чуть больше года. И, соответственно, если мы скатимся, нам нужно будет закрыться. Но это не значит, что мы просто закроемся и там обратно пойдем устраиваться на работу, да, еще что-то. Нет, мы откроем что-то новое. Сейчас меня греет мысль о скандинавском меню. Мы уже вот в воскресенье его тестировали, у нас был тут закрытый вечер небольшой, мы ели смёрбриды. И особенность скандинавской кухни в том, что она очень похожа на русскую. Там много рыбы, много отварного мяса, сливки, картошка, копченая. Это очень близко к нам, и меня зацепила рыба. Живя в Якутии, я чувствую острый дефицит жиров зимой. Соответственно, я ем мясо, меня разносит. Я ем рыбу, мне как бы вроде нормально. Я хочу сделать к зиме больше блюд из рыбы. Из рыбы, из сельди, из семги. Вот мы сами мариновали семгу в свекольном соке, водке и горчице. Это была фантастика. Вот в воскресенье пробовали. Заведение скатывается, когда ничего не меняется. Если ты ничего не меняешь, значит, ты находишься в стагнации. Стагнация – это всегда плохо. Поэтому мы всегда что-то меняем, вводим новые пока что бургеры, убираем старые, меняем сорта пива, меняем там какие-то моменты декора, меняем постоянно дислокацию, да. Когда мне говорят про некую вот стабильность, да, сядь, сиди, производи одно что-то и не двигайся, я понимаю, что это просто бессмысленно, люди уйдут. Люди уйдут, мне будет скучно, никто не получит удовольствия, я не заработаю денег, зачем? Сейчас ключевая цель – это доработать до марта. У нас в марте будет ровно год. Там уже смотреть, как мы меняем амбар. От бургеров потихонечку отказываемся. Потому что бургерных, сам понимаешь, сейчас в городе очень много. Лучше быть лучшим вот в своем, чем обычным среди всех. Мне кажется, что сочетание с булочкой гораздо вкуснее, чем с вафлей. Потому что вафля, она еще не такая воздушная, как булочка. И когда вы едите обычный чизбургер или гамбургер, то вы почти ее не ощущаете. А здесь вафля достаточно сытная, и она с обеих сторон. Оправданная цена 400 рублей, я считаю, это справедливо. Чувствуется, что сделали сами фарш, поджарили котлету. Натуральное мясо, оно на любителя. Я, честно, не люблю натуральное мясо, вот такое. Безусловно, если вы любите котлеты из натурального мяса, если любите прям сытный такой перекус, то этот чизбургер определенно для вас. Потому что сочетание вот этой вафли с этой сытной котлетой, этим действительно можно наесться. Вообще, на самом деле, идея очень оригинальная. Я бы никогда не додумалась сделать бургер на основе вафель. Так это, возможно, я бы сделала вафли потоньше, чтобы они так тяжело не заходили. Так, попробуем огурчик. Люблю огурчики соленые. Такой вот необычный чизбургер я впервые попробовала, и если вы захотите для себя что-то новое открыть в плане фастфуда, то можете приходить в амбар. Сейчас ты считаешь, что вы лучшие в сфере бургеров? В сфере бургеров, я не знаю. Мне кажется, нас оценивают не по бургерам. Нас оценивают не по бургерам, нас оценивают все-таки вот потому, что здесь происходит. Потому что амбар – это не то заведение, куда ты пришел, просто покушал, ушел. Это социум, это комьюнити. Если ты наш клиент, да, если ты у нас не первый раз, ты постоянно здесь встретишь знакомых. Всегда, в любой вечер. Просто открыть место и зарабатывать на трафике, да, мы могли бы встать где-нибудь в центре, это было бы комфортнее. Для меня самое главное, чтобы вот здесь собралась вот та аудитория, которая мне близка, которая здесь комфортна, и чтобы это сохранялось. Мы все знаем, что у нас в городе большая проблема с алкоголем стоит. Да. И расскажи, как вы решаете эту проблему? Есть ли у вас эта проблема? У нас проблемы такой нет. Опять же, за счет того, что здесь все друг друга знают, большая часть друг друга знает, здесь все стараются вести себя адекватно. У нас не было ни одной драки. У нас, если наш клиент, вот реально вот он пришел, да, с работы, уставший, со стрессом, выпил, ему вот стало, прям вот тяжко, это несложно. Я знаю, где он живет, я посажу его в такси, я вызову его в машину, и он уедет. Сначала угрожающе прозвучало, я знаю, где он живет.
Мы всегда договариваемся с людьми, поэтому у нас здесь не бывает ни конфликтных ситуаций, ничего такого. У нас бывают очень интересные ситуации, когда, например, ребята здесь приехали в амбар в пятницу, по-моему, в 4 часа утра, и они просто сидели, что-то смотрели билеты в приложении, и купили билет в Сеул, и этим же утром улетели. И когда они мне в Твиттер писали, типа, вот это мы гульнули из аэропорта Сеула, это было весело. Зная по опыту других заведений, которые работают по такому же принципу, как вы решаете проблему левых людей? То есть как вы их ассимилируете? Никак. Мы вообще с этим ничего не делаем. Люди приходят, они видят, что все знакомые, здесь какая-то своя тусовка, какие-то ветки, да, с потолка торчат. Они смотрят, и им становится некомфортно, они уходят. Тем, кому комфортно, это значит наши люди. Мы никого не выгоняем, у нас никогда не было ни фейс-контроля, ни дресс-кода, никакой элитарности, никаких закрытых, ничего этого нет. Мы для всех открыты, это очень важная тема, потому что к нам можно прийти с любой идеей. Абсолютно с любой. По понедельникам, как ты знаешь, мы читаем лекции. У нас выступают преподаватели истории, генетики, художники, куча людей. У нас вот был большой разговорный клуб. В чем суть? Расскажи. Суть в том, что пришли носители языка, американцы, в формате вот свободного диалога. Сюда мог прийти каждый и попрактиковать свой английский бесплатно. Абсолютно бесплатно. К нам можно принести картины на комиссию повесить. Мы открыты вообще для всего. Вот в среду у нас будет стендап. Открытость это вот то, что и делает амбар амбаром. Вот как раз-таки у нас в городе часто наблюдается такая тенденция, что наоборот люди, стараясь сохранить какую-то атмосферу в заведении, стараются наоборот максимально огородиться, чтобы спасти от видоизменений свою точку. Нет, видоизменения они должны быть. Они должны быть. Просто они должны идти в созидательном ключе. А строя высокие заборы, ты никогда не изменишься в лучшую сторону. Ты всегда будешь находиться в своей зоне комфорта и все. Мы решили попробовать еще один бургер. Это моцарелла-бургер. Как видим, здесь очень много сыра. Бургер подается на шпажке. Так, можно пробовать. Как его есть-то? Из него сок вытекает. Что в составе? Я заметила, что помимо котлеты здесь еще находится бекон. Это бекон или ветчина? Это бекон. Так что всем любителям мяса это прям двойное удовольствие. И, конечно, заметно, что этот бургер гораздо сочнее, чем первый, который мы пробовали, и с него прям течет сок, так что его надо поскорее съесть. Заметно, что булочка была приготовлена здесь, так как на ней золотистая корочка есть, и, в принципе, выглядит достаточно по-домашнему. Здесь интересное сочетание, сейчас скажу. Поговорим тогда о твоей зоне комфорта. Очень многие люди, зная твою историю, как ты приехал в Якутск, постоянно задаются вопросом: вот как ты сюда попал? Зачем? Что произошло? О чем ты думал? На самом деле у нас немного нестандартная в этом плане семья, да? Моего деда отправили в 50-х, по-моему, на Целину. И как-то вот с тех пор все пошло. Как начали пахать. Да. Мы жили в Самаре, потом, когда я был в армии, мои родители развелись. Мама переехала в Москву, в Питер, сейчас живет в Чили, в Сантьяго. Отец сейчас живет в Самаре. Мы находимся в неком в хаосе, мы постоянно в движении. И Якутия, она, понимаешь, она ничем не лучше, не хуже, чем какой-нибудь любой другой город России. Потому что, понимаешь, проблемы, по факту, они везде одинаковые. 3 года, в сентябре было ровно 3 года, как я живу в Якутске. Каждый раз я узнаю что-то новое. Вот, например, той весной я ездил на подледную рыбалку на Куюр. Это традиционный промысел якутов. По факту уникален. Нигде в мире больше так не ловят рыбу. Знаешь, да? Там весенний лед придавливает воду, очень мало воздуха, и караси впадают в спячку. Ты выдалбливаешь лунку, продеваешь в нее куюр и начинаешь просто создавать водоворот. Это уникально. Где бы я мог такое увидеть? Когда я в июле ходил в пещеру, где находится мамонт, и там круглый год снег, это тоже уникально. Почему приехал? Приехал.
Вот так вот получилось. Почему остался? Да тоже черт его знает. Что ты можешь сказать про национальную кухню? Что тебе понравилось? Понимаешь, национальная кухня, якутская национальная кухня, да? Ну и вообще северная, потому что я вот недавно тут экспериментировал с венкийской национальной кухней дома. Вот к чему я веду? Это домашняя кухня. Она в формате ресторанная, но это не совсем то. Это как прийти в ресторан, заказать себе винегрет и сидеть есть. Это не то. То есть, вот, например, мне комфортнее самому начистить карасей, да, которых я поймал, там же вытащить желчь, обвалять их в муке, пожарить, и все, это клево. Харта. То есть я дома сам ее готовлю. Я не пойду ее есть в ресторан. Жеребятину, но я с дома с жеребятиной такое вытворяю, что и ресторанам не снилось. Но на самом деле я считаю, что запускать здесь, в якутскую кухню, это как в Тулу поехать со своими самоварами. У людей этого достаточно дома. У людей это есть. Есть именитые рестораны, да, куда ходят прям за якутской кухней. Окей. Мне кажется, надо, наоборот, здесь создавать разнообразие. Чем больше будет разнообразия, тем ценнее будет якутская кухня дома. Твое отношение такое авантюрное достаточно, оно в первую очередь тебя и сподвигло, и пока на данный момент заставляет тебя оставаться здесь, но часто очень многие люди задаются вопросом именно исходя из самых таких обычных низменных вопросов бытового комфорта. Вот как тебе здесь комфортно ли по сравнению с более крупными городами, где ты был? Ну, смотри, что подразумевать под комфортом. То есть есть какие-то вот базовые потребности, есть потребности чуть более... По пирамиде. Да, по пирамиде Маслоу, да. Ну, слушай, мне не приходится добывать воду, мне не приходится добывать топливо, мне не приходится... Ну, я живу в тепле, в квартире, у меня все хорошо, я ем еду. А не еловые ветки. То есть базовые потребности здесь абсолютно. Что касается каких-то потребностей, вот, чтобы купить что-то, ну, черт его знает, сейчас есть интернет, все можно заказать. По поводу того, что скучно, некуда сходить, ну, чувак, если тебе скучно, значит, ты скучный. Если ты всегда можешь себя чем-то занять, то тебе все хорошо, тебе везде хорошо. Не стоит заморачиваться насчет того, где живем и как живем. Ну, ты живи, а там оно сложится, потому что если у тебя в голове херово, тебе везде будет херово. Вообще везде, куда бы ты ни уехал. А если у тебя в голове все окей, то тебе везде будет окей. Без разницы, живешь ты там в Сантьяго, в Далласе, в Самаре, в Якутске или в Депутатском. Если бы я оказался в Депутатском, мне кажется, я бы стал каким-нибудь, не знаю, охотником за пушниной или что-нибудь такое. Ну, то есть я бы себя чем-то занял. Я понимаю сейчас вот местных ребят, да, которые пытаются отсюда убежать. Крепостное право очень давно отменили. Ты волен делать все, что хочешь. Просто в голове надо всегда держать одну идею. Вот туда, куда ты едешь, сможешь ли ты там сделать что-то полезное? Сможешь ли там внести свой вклад? Если туда едешь и будешь работать барменом, да, или официантом, чтобы просто вот... Я ни хрена не зарабатываю, но живу, короче, в красивом городе. Ну, я не знаю. Мне кажется, это очень низменно. Что гармонизирует тебя? Что придает твоей жизни не смысл, а что придает так, душевный покой тебе, скажем? Природа. Природа это был действительно ключевой момент, почему Якутия вот меня здесь пленила. То есть сложно, да, как бы очаровать человека минус 50 градусов на улице, да. Природа и еда. Это вот два важных составляющих. 3 года подряд я встречаю Новый год в деревне, в якутской деревне, до которой каждая моя поездка – это приключение по зимнику, по лени, там до города, а потом еще от города по бетонной дороге, там долго едешь, там порядка сутки все это занимает. Ты приезжаешь в деревню, где живет очень мало населения, где просто невероятная природа, как с фотографий какого-то, да, журнала, да, про путешествия. И это все доступно, это все бесплатно, это вот на расстоянии вытянутой руки. Вот это меня сразило. Причем удивительно, буквально за полгода до моей поездки в Якутию меня позвали ребята работать на Пхукет. Я думал, съезжу в Якутию, потом после Якутии поеду туда. Не дошло. Не дошло. Такая прям больная тема, все хотят начать свое дело, перестать работать на дядю, да, там, и так далее. Все, вполне логично встречаются с кучей проблем. Какие проблемы были конкретно у тебя, как ты их решил, и в чем ты считаешь главные какие-то факторы того, чтобы начать свое дело и зарабатывать на своем деле? Единственная проблема, по которой
многих сейчас что-то останавливает, да, и почему меня останавливало, и с чем мне было сложно, это просто заставить себя что-то делать. Вот как только ты начинаешь что-то делать, у тебя уже все, у тебя уже нет тормозов. Самая большая проблема – это лень. Лень. Причем не в том плане лень, что типа, ой, мне так лениво. Люди умеют себя очень грамотно обманывать. Мы очень клево себе можем создать 1000 причин, чтобы не делать там одну вещь, да. И я не хочу сейчас выглядеть как какой-то там мотивационный спикер там и бизнес-коуч. Ни в коем случае нет. Но просто мы начали делать, оно получилось, мы сделали. Если бы оно не получилось, мы начали что-то другое делать. Вот и все. Если ты работаешь на дядю, у тебя в голове зреет какой-то сумасшедший план, да, лучше устройся на дядю вот в эту сферу, которая тебе интересна. Поработай, пойми, твое это не твое. Будешь ли ты готов заниматься этим каждый день? Вот мне нравится кормить людей, мне нравится с ними общаться, я себя вообще нашел. Ну, ты работал до этого, кстати говоря, в сфере? Никогда. Никогда. Мне очень повезло, потому что те ребята, те партнеры, с которыми я работаю, у них был опыт в общепите, поэтому они мне там помогли где делом, где советом, да. Вот ты через себя переступил, и все пошло. Никаких секретов здесь нет. Я не считаю, что в общепите есть конкуренция. Мы, наоборот, должны все друг с другом общаться. Очень часто сюда приезжают владельцы разных заведений, очень часто они здесь, вот как обычные посетители, пьют пиво, я к ним подсаживаюсь, общаюсь. Мы должны быть одной бандой, мы должны быть теми ребятами, которые друг другу могут подставить плечо, если что. Вот бывает такое, что ты приходишь в какое-нибудь заведение, и тебе сразу что-то режет глаз, там, допустим, в том, как тебя обслуживают, или в том, что в блюде находится? Ну вот смотри, это вот скорее всего все, что бы я ни сказал, это будет субъективно. Ну, у нас и интервью крайне субъективно. Поэтому вот у меня здесь, например, нет официантов, да? Мне комфортно, когда я сам заказал, сам сел, все, мне принесли, все хорошо. Когда к тебе приходит вышкаленный официант, я не знаю, я прихожу больше расслабиться. Вот когда ты пришел расслабиться, ты сидишь, ты себя чувствуешь спокойно, ты сам себе все взял, у тебя хорошо. Когда перед тобой стоит вышкаленный официант, уставший, и такое ощущение, что ты пришел куда-то вот на какое-то официальное заседание и думаешь, господи, когда это все закончится. Вот это субъективно, меня это режет, да? Интерьер, интерьер он везде разный. Интерьер он не может быть идеальным для всех, поэтому тоже я бы не сказал, что это ошибка. У нас есть свои ошибки, крупные ошибки. Я их не буду сейчас озвучивать, потому что мне сейчас важнее думать над своими ошибками, над своими косяками, да, что у нас не так. Поэтому, я не знаю, работают люди, значит, все хорошо. Этот бургер соленый. То ли сам бургер приправлен, то ли это бекон еще придает вот этой солености. И сам сыр, он тоже соленый. То есть здесь все соленое. Котлета очень сочная. Из овощей я здесь заметила только лист салата, но этого достаточно вполне. Еще такое послевкусие островатое идет, как будто бы какой-то, не знаю, котлета как будто смочена в чем-то таком остром, непонятное. Возможно, это какой-то соус вымачивают мясо или еще что-то, потому что оно прям течет, и поначалу чувствуется соленость, а потом немного, жжет рот, но не сильно острый. Цена у него такая же, как у предыдущего. Такого я еще не пробовала. Вот именно с белым сыром и с беконом. Для меня это что-то новое, необычное. Сама котлета очень сочная, дает сок и не чувствуется никакой сухости от булочки. Булочка тоже очень нежная. Сыра здесь много. Для любителей сыра это прям мега. Этот бургер мне понравился больше, чем первый. Соответствует, так скажем, моим вкусовым предпочтениям больше, чем первый. Всем любителям фастфуда и всем, кто любит поэкспериментировать на тему еды и попробовать что-то новенькое, всем советую приходить сюда, в Амбар. Кем ты видишь себя через 20 лет? Через 20 лет мне будет 48. Ага. Я себя вижу безработным, счастливым пенсионером, который не живет на пенсию, но который занимается чем-то полезным. То есть я не думаю, что я буду заниматься активно каким-то бизнесом, да, но я думаю, что я буду делать то, на что сейчас у меня не хватает времени и нет денег, скажем так.
Например? Я не буду сейчас там никаких высокопарностей договорить. Ну, я думаю, оно само придет, но что-то полезное. Что-то полезное, то, чего не хватает там, где я нахожусь. Ты можешь себя назвать сейчас счастливым человеком? Абсолютно. Нужно что-то делать. Нужно постоянно что-то делать. Вот без разницы, что ты делаешь. Если ты делаешь то, что греет твой мозг, да, что греет твою душу, то значит все делаешь правильно, и ты счастливый. Я помню, раньше читал всякие книги, да, там по бизнесу, по психологии, еще почему-то. Я думал, почему они все пишут так? Мне нужен вот четкий мануал. Так, парень, иди, вот возьми, сделай то, и у тебя будет вот так. В книгах этого нет. А потом, как ты знаешь, вот в какой-то момент бац, и докумекал, что... В жизни-то тоже этого нет. Да, то есть вот без разницы, чем ты занимаешься. Самое главное быть открытым и лавировать между вот этими вот возможностями, которые дает жизнь, и между тем, что тебе предлагается. Все, и тебе будет просто. Поэтому ты становишься счастливым только тогда, когда ты что-то делаешь. Чего, как ты считаешь, в этой жизни стоит избегать? Ничего. Все, что происходит в этой жизни, оно происходит не просто так, и каждая ситуация, которая вот создается, она всегда сыграет на тебе в положительном ключе. Без разницы, что это. Что-то плохое, что-то хорошее, что-то страшное, что-то счастливое. Переформулируем. Если к тебе подойдут твои дети и скажут: папа, что нам в жизни избегать? Расскажи нам сейчас, чтобы мы... Не знаю, я бы посоветовал не совать пальцы в розетку, а все остальное окей. Ну и напоследок расскажи анекдот. Сейчас. Умирает старый еврей, лежит, умирает. Кряхтит, ворочается. Куча родственников стоит, куча детей. Кряхтит такой. Даже пить не хочется. Ну что ж, на этой прекрасной ноте с нами сегодня общался Дмитрий Раскопов. Ну что ж, дорогие друзья, мы сегодня были в гостях у Дмитрия Раскопова. Получилась очень интересная беседа. Если у вас остались какие-то вопросы, которые бы вы хотели задать, пишите нам в социальные сети. С вами была программа «Ветви». Всем пока. Спасибо, Дима. Оценка отлично. Выбери свой путь. Поступай во ФСИЭМ.